и Михаил Ибрагимов сижу в парке, тут детская площадка рядом. Я была у себя на работе, и тут рядышком сижу. Уже сбегала домой по делам. Сегодня у меня судебное заседание на 14.15. Хожу к ним, как на работу, я сейчас. И заболел мой адвокат. Сегодня должно быть пояснение, но ну, они называют это допрос, а я называю это пояснение. Но мы не пошли, потому что адвокат очень серьезно заболел, официально заболел. Предупредили, соответственно, насколько мне известно, следователя. Следователь был не очень рад. Говорит, назначат мне другого адвоката. На время пока этот больничном Ну, со мной следователь не связался человек трудится да не работает пашет иду сейчас к себе сейчас покажу вам свою продукцию значит находимся мы в городе запорожья патриотическая 58 очень вкусный кофе Действительно вкусный, даже виски. Сегодня рано утром встала, чтобы спечь барни. И спечь. Такие розочки шоколадные. Солнышко нач... наше начало заходить. Что? Какая вы горнюня. Ничего себе. Сейчас я переключусь. Сереж, давай перезвоните, хорошо? Добрый день. Добрый. Вы тоже с Украины, из места Запорижья? Да. Очень приятно. Мне тоже. Что желаем? Сделайте мне, пожалуйста, американо. Американо. Да. Два сахара. Вот сейчас покажу свою витринку. Ну, солнце, правда, еще. Тут поклеится пленка. Сейчас я так покажу вам. Поклеится специальная пленка. Вот хотела витринку свою показать. Вот, вот, вот. Значит... Оно так отсвечивает орешки, шоколадные барни с розочками и трубочки со звущёнкой. Ребят, все с натуральных. Пару пачек виски и тортик Мы печем все. Печем даже под заказ. И научилась, ребята, знаете, что даже печь? Ой, я вспоминаю монастырскую избу. Первая у меня была комом, как вот говорят, комом. Так, идем дальше. Сейчас мы покажем вам пастила. Вот это, это чипсы, натуральные чипсы с фрукты. Это натуральные чаи. Чаи у нас есть духмяный оберег. А, потом у нас есть альпийский. Очень известный чай. Натхнение и насалода. И вот такие есть у нас пастила. Дети очень любят постилу. Очень любят пастилу. Очень любят пастилу. Она разная. Знаете, как то улитка продается в аптеках? А это натуральная. Сейчас на себя переключаю. Чуть-чуть сделаю ниже. Джонатан Фрайн. What's going on? Stick time. Со работаем? Мы работаем. Я вообще приезжаю рано. Можно продумать доставку на дом. Удачи, молодец. Спасибо, но это будет немножечко в дальнейшем. Не все сразу. ты такой большой сделала? Американо надо не такой делать. Ничего страшного. А сахар ты мне насыпала? Спасибо большое. Я да. что американо и экспресса эспрессо два маленьких отдельно всегда. А эспрессо вон самые маленькие. А, а, да. В смысле не подтримывала ЗСУ? Вы вообще следите с самого начала за моей деятельностью? Кто с пацанами ездил в ДБР, ВСП, военную прокуратуру? Ну, вы лично. За что я и поплатилась? Только пацанов я ложила на операции, которые было відмовлення в операции. А написали, что я защищала не ребят, которые защищали их дупу, а писали, что э, защищали защищались из То есть ребята, которые воюют, да, воюют, которые потребуют операции. И чтобы их на момент, когда они делали бы операцию, чтобы их не посадили, не было СЗЧ, они написали херню всякую. Слушайте, э, те, которые пришли на нашу землю, я вам уже 150 раз говорила, я уже зад... повторять вам, идите к себе домой. Почему? Потому что я хочу жить в Республике Украина, я хочу жить в Запорожье. Почему говорю на русском? Да потому что вы поняли, потому что мову взагалі не розумієте. Взагалі не розумієте українську мову. Кто-то пишет, раздевайся Ложись, раз пришла. Так это ты ко мне на канал пришел. Только не надо раздеваться, а то я фрегидной из стану. Так, Величка, а можно я тебя попрошу, да. чтобы ты с той стороны показала э, нашу... Витрину? Да, витрину, потому что с этой стороны нам плохо видно. Да, конечно. Так, вот наша витрина. Вот мы сейчас покажем даже вот так. Я надеюсь, что тут видно. И сейчас покажем по-другому. Так, вот такие прекрасные, вкусные, аппетитные румяные орешки со сгущенкой. Не менее замечательные бисквиты. Хотелось бы вам показать это ярче, но, к сожалению, сейчас в данный момент у нас солнце. Здесь могу только показать вот так. Прям залезем в холодильник. Красота шоколадная. Вот, чтобы вы понимали, это барни шоколадные. И вот такие, пытаюсь показать, красивые шоколадные розочки. Очень аппетитные, сочные. Внизу, помним наше детство, как пекли нам родители, замечательные трубочки со сгущенкой. Ну, вот, в общем-то, в принципе, домашнее все. Выглядит красиво, аккуратно, эстетично. Вот, думаю, что всем должно понравиться. Ассортимент будем расширять. Спасибо огромное. Слушайте, Серж, убирайтесь обратно в свое чистилище. Мы находимся в 58, вот рядом нотариус и вот рядом парк. Аллея. Зимина, не забудьте деньги захватить. Чьи захватить? Скажет, где лежат, заходит. Достали уже. Ну, просто со своими какими-то выражениями. Просто. Поэтому, смотрите, Замовок к стенке. Ребят, причем здесь что-то изучала, не изучала. Значит, это ходовое то, что идет, допустим, те же орешки со звучонкой, те же трубочки со звучонкой и бисквиты шоколадные. А, да, и бисквиты. Причем здесь это, питбу. недавно был сбор, что ты в СИЗО выйти, а тут бизнес. О, кто-то пишет, когда тебя уже посадят. Посадят тебя. вот он, вот. Обратка летит. Сейчас очень быстро. О, только гадости. Э, значит, бизнес. Э, вот небольшой ларек, да, я его взяла в аренду. Я его открыла за вла властные кошки. Денег мне никто не давал. И у народа денег я не брала, разве что просила, это только не могла вот эту витринку э, помочь, да, чтобы мне помогли приобрести. А также вы считаете, что я там такие миллионер. Мне еще налоги надо за что платить. Поэтому приезжайте на кофе. Не надо, Максим, сюда идти. Вы оставайтесь у себя. Я еще раз говорю, не надо к нам лезть. Вы уже нас освободили. Вы уже освободили так, такая интересная статья, да, в отношении меня, в отношении ребят. Ну, вообще, Точка пишет, точку нужно было возле ТЦК открывать. Да не хочу я возле них открывать вообще. Я открыла там, Это где посчитала нужным. Спасибо вам большое. И еще на обучение хочу сказать. Мне я вот признаюсь, да, кто-то скажет, вот офигела. На обучение, у меня, кстати, день рождения в январе, <свят> но на обучение на первый семестр мне дала мама денег. Плюс я получаю пенсию, и, соответственно, я могу работать юридически, то есть давать юридические консультации, это, соответственно, не по уголовным делам, а по гражданству. Нет, это не на БШ, это за орбитой. Это за орбитой поворачивайте, если вы едете со стороны Украины, за орбитой поворачиваете налево, и за третьим домом будет стоять два киоска. У тебя ДЦП? Нет, у меня не ДЦП. Два киоска, один закрытый, а второй наш. Спасибо, Одесса, взаимно. Поэтому еще раз говорю, мне не надо о политике говорить вообще, я не хочу даже не слышать. Кто-то пишет, еще работа иностранного агента. Я вас поздравляю. Можете и дальше искать. Сегодня у меня заседание не в час. У меня сегодня заседание на 14.15. Поэтому дайте фото локации. Смотрите, я точку поставлю в этот, скажите мне, в гугле. Сброшу. Еще раз говорю, что не надо мне гадости писать. Там кто-то пишет, ты изменилась или еще что-то? А посидите вы там в СИЗО, когда они оказывают вам помощь или еще что-то? Я не изменилась. Я пошла немножечко иным путем. А каким путем? Я пошла и поступила на юриста. Каким путем я пошла? Потому что мне, к сожалению, все говорят, у тебя нет диплома юриста, у тебя нет курочки адвоката. У меня, вы знаете, у меня есть человечность, я есть человек. Шкуру гиены я к себе не применяла, поэтому эм... живу Конституцией, да, живу Библией, живу Кораном. Поэтому я еще раз говорю, кто не нравится... кому не нравится мой канал, или кто пришел мне написать сюда гадости, валите отсюда нахрен. Э -э Вслед за... Вы поняли, куда матюкаться не буду, чтобы меня не заблокировали. Почему на русском говоришь? Михалыч, а что ты на русском не пишешь? Отличный вопрос. У вас какие-то штучки, а это два камушка. <свят> это у меня два камушка. Один камушек и второй камушек. Тупой юрист тоже надо. Пишет, тупой юрист тоже надо. Он себя называет, он подписан как мужик. Это о многом говорит вот, твой никнейм. Продавца покажи. Ну приди и посмотри. Что О. значит покажи? Это что, товар же тебе надо было показывать? О. Поэтому. Боже. Спасибо, Лариса. Кто-то уже пишет четыре буквы, не кекс. Ты поняла, да? Ребята, вы не по адресу. вообще а открылась я почему потому что мне надо и себе ну самой жить и ребенка поднимать поэтому это так благодарю вас ирина салам алейкум малейку салам это как меня барбариска научила это шанс она так здоровый только смотри э... Я размеры сбросила, и он посмотрит, чтобы заклеить, понял, пленку вот эту солнечную сторону. Ты орешек пробовала? Нет. Не успела? Нет. Я работаю. Я Спасибо, Анжелика. О, пишет гадости. Ты потянешь этот киоск, хватит ума и образования. Идите в жопу. Героям слава. Значит, хочу напомнить тупо одаренным. Тут это пишет мне На забаров у меня будет юридичная освита, а помимо этого у меня еще экономическое образование, да, экономика предприятия. Это, ж, это вам для общего развития, и плюс еще есть гуманитарное образование. Анжела Рустемовна, подскажите, пожалуйста, как там два Сергея? К сожалению, ребята предоставили достаточно инф... общаться с, ребятами тоже нельзя, с телеми нельзя, ну, которые там, какие зазначены, у нас все есть, санитарную книжку мы проходили сам, какие зазначены по Только там такой интересный свидетель, который грабил санаторий в 21 году, позволял разгр... разграмливать, разграбывать, вообще не знаю. А потом избивал девочку, Представьте, девочку, да, вот эту лилечку окрас. А теперь он у меня идет свидетелем. Понимаете? Ну, смешно. Ну, честно, смешно. Я только в голосовом говорила спасибо Лике, которая кинулась ему на и отбирала его. Все, кто ведут господарскую деятельность, можно мне помогать рахунок фактуры. Скажите, пожалуйста. Я вам хочу сказать, вы от всех посадовых особ, да, налоговой, можете вымогать все, что вы считаете нужным. А почему то говорю? Только смотрите, что потом на вас не открыли уголовное дело, что вы взложиваете обовязками посадовые особы. Они как раз и могут это написать, понимаете? Ну, к сожалению... Я не хочу, почему я должна куда-то уезжать, если я родилась в Республике Украина, в красивом городе Запорожье. Я очень люблю свою землю. Почему я должна куда-то ехать? Я рассказывала о том, что мы с ребенком были в Польше, да, это было в 2022 году, мы уехали в октябре, а вернулись в ноябре. Я плакала, я плакала и сказала, нет. Спасибо, Сергей Александрович. Но это твоя, это у тебя банановая республика. У меня республика Украина. Все, кто не понимает, что такое республика Украина, открываем Конституцию и читаем. Ребят, на финансовые вопросы мы тоже не отвечаем. Так что точку я сейчас зайду. Привет, Криворог. Украинам слава. Точку я сейчас зайду в гугле поставлю, где мы находимся. Все, кто желает зла, можете его оставить при себе. Спасибо за комплимент. Героям слава. Поэтому, ребят, спасибо всем большое, кто меня поддерживает. И недоброжелателям спасибо. Почему? Потому что я с вас смеюсь. Смеюсь. И кто-то займи сотку. Сотка, знаешь, где? В граненом стакане. Когда бутылку купишь, увидишь. Так, республика. А вы что, не знали? Боже, ну, у меня уже не Ну, вот как, да? Вот многие живут в республике Украина. Вот, еще раз показываю. Основный закон Конституции. Выучите, пожалуйста, эту статью. Вот, пятая статья. Україна є республікою. Насієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначити і змінювати конституційний лад України належить виключно народові і не може бути узерповане державою і органами або посадовими особами. Ніхто не може узерповувати державну владу. Якраз то, що зараз і ділається. Есть официальное э, тлумачение положения части 4 статьи 5, дивитися в решении Конституционного суду номер 6- -э, э, английский маленький П. Н дроп 2005, 05-10-2005 ну, года. В туалет сходи со своей конституцией. Ой, господи. Ты уже сходил? Спасибо, Светлана. Спасибо за поддержку. Все, ребят, буду отключаться. Ну, я хочу сказать, учите, учите в России украинскую э, конституцию. Она вам скоро понадобится. Спасибо большое, кто меня поддерживает. И еще кто говорит, да, вот как вы да, помогаете. Очень много военным ребятам блокируют э, карты, особенно э, которые воюют. Ребята, если мне пишут, да, WhatsApp, я ребятам всегда отвечаю и помогаю, и говорю, что надо сделать. Как-то так. С вами была Анжела Рустемовна. Всего доброго.